Здравствуйте, друзья и гости нашего канала. Сегодня 25 мая 24 год. Вот такой вот сильный ветер. Второй день уже. Вот так вот раскачивает деревья. Прям сегодня жесть. Ну и вчера был сильный ветер. Температура за бортом 20 градусов тепла и сильный ветер. Сейчас время 9 часов утра 20 минут. Посмотрите, как раскачивают деревья.